Ну, шутик у нас, конечно, у нас получилось, короче, 2 видео. Да, мы сейчас приветствовать не будем, потому что шутик не на паузу поставил, а камеру выключим. Ничего, но мы уже его зажгли. Мы не знаем, как соединить видео. Я не тупой, конечно. Ну, больше что, так не глупи. Да я что-то тупанул. Но мы его зажгли все-таки. И шутик себе я руку... потом соединю это все. Шутик себе руку обжег. Да. Если это смотрит мама Шутика, то на него не орите. А мама в ютубе не лазит. Да. Ну все равно. Она мои ролики видит. Кто знает Мангуст Гейминга? Это я, кстати, Мангуст Гейминг. Кто не знал. Я правду все говорю. Я там лицо меняю просто, чтобы не палиться под своим друзьям. Но мы сейчас лицо не будем менять, потому что... А я показывался. Ну, я потом там. Так что вот он я, Мангуст Гейминг. И я там, короче, там, у меня все есть, камера. Вы, наверное, напишите, а почему вы на Шурикову камеру не снимаете? Потому что я не хочу потом это все долго перекидывать. Это очень долго, кстати, ребят. Фу. У меня, знаете, за сколько камер? Я сейчас задохнусь. 60 тысяч. Одна камера. Ну, у меня сейчас только 2. Да тьфу. 120 я потратил на эти 2 камеры. Я сейчас там бывает реальную жизнь. Потом аккаунт. Как первое бревно разгорится, Шуба, мы второе кинем. У нас бревно падает, Шуба. Я еще все горош не подожжу. Так, ну пока у нас Шуба травку ложит, я сбегала вот за такой. Шуба тоже пошел. Ой-ой-ой-ой-ой! Знаете, мы сколько этот костер разжигали, когда Шурик камеру выключил? 40 минут примерно. Тьфу. 40 секунд. Минуту. 40 минут. Ну ты прям на огонь не кидай-то. Ты не кидай прям, а ложи, Шурик. Поджигатель есть. Ты в курсе у нас? О, поджигатель. А мы, блин, как дебилы тут. О, прикольно. Я позавчера вообще руку обжег. Я сейчас пальцы обжег себе. Нет, я не обжег, я просто почувствовал жар. Короче, чуть не обжег. Комментарии. Ты что на меня ветки кидаешь? Подожди. В комментариях не пишите, что мне надо бинт. Я не обжег. Я просто почувствовал жар. Вот у меня вот так почувствовался жар. Я не обжег. Это первый, кстати. Вот. Шура, ты что говорила? Короче, на паузу ставь видео. Вот, короче, до 2 немного времени, а для нас это очень много сил. Шура, что у нас огонь не в костре?
А ты включил камеру? Да, она работает. А что мы тогда ничего не говорим? Короче. А нам надо дрон. Я не подписывался там. Это будет гореть близко? Конечно, у нас под бревнами есть что-то. Там что-то горели. Сейчас, что нам сюда траву кидать? Убери это бревно, да, какое держишь. Просто откинь его, мы сейчас посередине травы наложим. Давай, Шура, за травой. Ребят, напишите или поставьте лайк, кто смотрит ТикТок. Шура в раз загорелась. Ребята. Прикольно. Все, Шура, давай бревно ложи. Не, пускай мы сейчас вот это все. Давай. Горячо. Да пускай вот это сначала бревно загорится. Она что, не горит? Горит. Что мало огня. Подожди, я сейчас проверю. Да, ну что, она горит. Да что, смотри, горит бревно. Оказалось, что становится с палкой, когда ее поджимают к огню. Она становится черной, вялой, а вот к большому огню просто начинает, о, как пепел. Шо, ты бы видел, что у нас тут творится на заднем плане? У нас просто... Горячо-то как. Шо, тебе ничто это не напоминает? Стрела. Или сосулька. Ёп! Стрела и сосулька. Стрела и сосулька. Ё-моё. Она у нас развалилась. А что у нас это лежит без дела? Да, вчера костер был лучше. Он сейчас разгорится. Надо... Я делаю дырку в бревне горящем. А на суше он горит? Я не пойму. Под бревном есть каким-то огонь. Под этим нету. Хорошим сом. Челлендж не удался. Ну и посрать не надо. Ребят, короче, будем вечером. Матвей, у нас челлендж не получился. Я верю, что я смогу разжечь огонь. Я верю. Мы должны Шура. Ай, горячо-то. Шура, огонь был. Огонь, огонь, огонь. Шура, огонь был. Да, Шура, челлендж продолжается. Шура, челлендж продолжается. Челлендж продолжается, Шура. Понял, принял. О, а когда... Вот огонь, видишь? Дыбыл.
Короче, все убираем бревна. Просто бревна не нужны. Только лишь. Я убрался. Все, наконец-то разожгли. Вместе. Шура, быстрей! Вы если что не судите, что у меня... Я кашляю, мне просто дым в голову попал. Он просто очень... Да Шура, бревно не ложи. Оно же не горит. Мы уже 11 минут шоу снимаем, это в курсе. Прикольно вышло. А для меня... Все, видео снято. Кстати, мы... Это не 7 часов просто. Это мы просто делали. Видео так просто. Вечером еще будет видео. Да. Все, пока. Пока-пока. Все.